Всем привет! На связи с вами Антон. Друзья, как же меня достал этот писк тормозов. Пиль такой противный, резкий по ушам. Ну, кстати, сегодня ехал в гараж, когда он почему-то пропал. Как почувствовал, что я буду этим делом сегодня заниматься. Значит, хочу сегодня видео вам продемонстрировать, как устранить этот писк. То есть купил вот такое вот средство Ambro. Специально для тормозной системы. Смазка для тормозной системы называется. Вот такой вот небольшой пакетик. Продавец сказал, хватит на все 4 колеса. То есть смысл в чем? Будем покрывать противоскрипные пластины и, ну короче, места соприкосновения противоскрипных пластин и колодок. С тыльной стороны колодки, я подчеркиваю. Вот такое вот средство. Сейчас картинка вылезет побольше, как она выглядит с двух сторон. Посмотрите. Ну, в принципе, сейчас смотрите картинку, как называется это средство. А я пойду готовиться к данному действию. То есть надо снять колеса, разобрать тормозную систему. Вперед! Так, друзья, вот смотрите, я открутил с нижний болт суппорта. Да? Вот мы видим колодку, этот болтик я открутил. Вот они колодки. И толщина еще, в принципе, довольно приличная. Сейчас я их вынимаю. Вот видите, вот здесь вот не хватает антискрипной пластины. Кстати, она у меня есть. Сейчас я вот это все зачищу, поставлю и смажу вот этим вот средством, которое я вам показал. Вот вынимаю вторую колодку. Ну и переходим уже в гараж. Ну так, друзья, вот я, значит, почистил колодки, протер направляющие, да. Напомню, на одной колодочке у меня не было направляющей, не направляющей, а антискрипной пластины. Значит, сейчас тонким слоем наносим на колодочку данное средство. Средство вот такого цвета. Много не берем. Наносим и размазываем по всей поверхности и одеваем антискрипную пластину. Также делаем и со второй колодкой. Ну и соответственно со всеми колесами на автомобиле. Не колесами, точнее, со всеми колодками на автомобиле проделаем ту же самую процедуру. В принципе, я думаю, вот этого тут еще осталось, да? Ну я посмотрю сейчас по количеству, сколько надо будет. Ну, я так думаю, очень много не надо этой пасты. Чуть-чуть. Сейчас проделаю эту процедуру на всех колодках. Ставлю колеса на место и будем испытывать. Ну что, друзья, вот я поменял, в принципе, не поменял, а точнее нанес вот эту вот субстанцию, да, на обратную сторону тормозных колодок, на все колодки автомобиля. В принципе, вот сейчас окошко приоткрою. Торможу, никакого писка, скрипа, ничего такого нет. Ну, сейчас мы тронемся, сейчас светофор проедет. Вот, торможу. Короче, скажу так, данное средство работает. Я хочу еще один момент уточнить, то что я не рекламирую данное средство, а просто взял его для пробы себе. Просто попробовать. И говорю, что средство это работает. Всем могу его посоветовать. Стоимость его, вот этот пакетик, да, купил я его за 90 рублей. Если вам, конечно, понравилось данное видео, обязательно ставьте лайки. И также, друзья, подписывайтесь на мой канал. А я на этом с вами прощаюсь. Ссылочка на данное средство будет в описании. Просто как оно выглядит и примерно ориентировочно сколько стоит, я просто с любого сайта выложу. На этом я с вами прощаюсь. Повторюсь еще, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.